Я рада приветствовать вас на Белярской земле. Мне очень приятно, что вы каждый год посещаете нас, приезжаете к нам. Сегодня я расскажу вам о нашем городе, который находился здесь в Средневековье. Он назывался Беляр. Находился он в 5 километрах от нашего места, где мы сейчас находимся. Вы сегодня были, посещали городище, да, все видели. И в Средневековье город Беляр составлял площадь 700 гектаров, в то время как Киев, Владимир, Лондон и Париж были намного меньше Беляра, и только Константинополь и Самарканд превосходили его по площади. Вот здесь мы с вами видим изображение валов графическое. Внутренний город был огражден двумя рядами валов, и длина этих валов составляет около 5 километров, а длина внешнего вала более 10 километров. Здесь же мы видим с вами вид из космоса. Здесь тоже мы видим эти же валы. И видим, что современное село Белярск построено частично на территории древнего города. Сам же Белярск возник в 1654 году как один из форпостов Закамской засечной черты, который охранял пределы русского государства от набегов кочевников. Сюда были присланы стрельцы, 100 стрельцов с семьями, и они образовали Белярск. Ну, мы с вами вернемся к Беляру. При 4-м монгольском нашествии на Волжскую Булгарию город Беляр был полностью разрушен и сожжен монгольскими войсками. Это случилось в 1236 году. Вот. Здесь вот тоже репродукция картин Козина. И здесь тоже видно, что как валы тянутся, да, и оборонительные сооружения. Тоже очень интересная картина, она очень правдоподобная. Конечно, после разрушения живые люди отселились, образовали селища, которые до сих пор находятся, раскапывают наши археологи. Наше же городище исследовано только на 0,03%, то есть еще 1% даже нет. Работы ведутся, каждый год приезжают молодые студенты под руководством Фаяр Шариповича Хузина. Белярское городище было интересно исследователям еще с 1740 года. Приезжал сюда Татищев, он нанес на план городища, вот это его план здесь вот. Также Лихачев собирал коллекцию булгарской древности, в основном она находится в Национальном музее в Казани. Можно посмотреть, там очень много вещей из нашего городища, золотой кладовой также. Есть драгоценные вещи из золота и серебра. Но таких больших археологических раскопок не проводилось до 1967 года. Они начались под руководством Альфреда Хасановича Халикова и его жены Елены Александровны. Сюда приезжало очень много студентов, также археологов. Были вскопаны 1000 тонн земли, и на поверхность вышли очень красивые и экспонаты, которыми мы любуемся до сих пор. Здесь у нас вот на витринах находится около 2000 экспонатов, под нами находятся фонды, в них находится 78 тысяч единиц хранения. Также, конечно, в Национальном музее в Казани экспонаты, в Петербурге, в Москве и в Хельсинки наши экспонаты есть. Вот.